Приветствую всех, подписчики, гости канала. Нахожусь в Тюмени. Вот выгрузил, сейчас документы забрал. Выезжаю. Загрузку нашел с Перми. Так как сегодня пятница, завтра суббота, выходные вообще ничего не найдешь. Я вот сегодня нашел с Перми. Так-то можно было с Челябинска уехать хорошо, либо с Екатеринбурга. Но по сути я из Перми уехал так нормально. Для обратки это по сути нормально. Так, стоп. Вот. И сейчас вот получается выезжаю. Загрузка у меня завтра, время обед. Приеду там, не знаю, во сколько, полночи. Гружусь на Москву. Там, в общем, какие-то кондитерские изделия. Почти 5 тонн, 4 с чем-то. Дорога постоянно, как куда-нибудь на территорию не заедешь, так дорога везде такая ушатанная. Еле-еле едешь вот так вот. Ползешь. Погодка сегодня такая нормальная. Ну как нормальный, снег метет. Мороза сильного нету. В Челябинске, говорят, 24 было ночью, а тут всего 12. Под утро я окоченел. Проснулся в 6:30 или в 6 даже. Замерз, думаю, походу в автономке соляра кончилась. А я что думаю, вроде заливал недавно. А потом, с другой стороны, вчера я целый день стоял на автономке. Ночь, считай. Вот, короче, кончилось. Проснулся, окоченел, а вставать неохота, ну спать охота еще. Я под одеяло залез, короче, еще часок покемарил, потом проснулся, быстрее завел. Пошел, у меня груша есть этот, ну, два шланга и там посередине такая балдашка качать, чтобы, вот. Из бака в бак перелил. Все, теперь нормально тепло. Так, вам приятного просмотра. Я поехал. Да, забыл сказать, с Тюмени, до Перми мне 700 километров ехать. Ну, по сути, так-то, вот, что я с Тюмени, например, взял по такой же цене, если, не знаю, дороже, я думаю, вряд ли отсюда шел бы. Что я до Москвы бы ехал 2200 груженный, а что я до Перми пустой, и оттуда мне 1500 до Москвы остается, я поеду груженный. По сути, я думаю, я бы отсюда, ну может, нашел бы, но это редко бывает такие ставки. Вот. Так-то с Тюмени чуть-чуть тухло. Екатеринбург, Челябинск нормально, Пермь, а вот Тюмень не особо. Вот она, Тюмень заснеженная. Снега тут вообще много. Ну и на дороге тоже. Скользко чуть-чуть. Но мне повезло, мороза не было. 15 градусов ночью было. Вот сегодня 20 что-то будет с чем-то. Я уже уезжаю. А то вон коллега, тоже блогер, дальневосточный дальнобой. Он под Челябинском стоит, в этом Магнитогорске. Вот, говорит, солярка ночью запарафинилась. Заливал в Уфе на Башнефти. Там 24 градуса ночью было. Я думаю, что ж там за солярку такую продают, блин. 24 градуса, это же не 40, по сути. Запарафинилось все равно. Так, я Тюмень почти проехал. Чуть-чуть пробочка была. Сейчас все, выезжаю напрямую. Все, Тюмень, пока-пока. Прямо по курсу Екатеринбург. Не, ну на полях, конечно, здесь снега вообще по пояс, наверное. Вот где ехал, ни в Москве, ни в Пензе, ни в Самаре нет столько снега. Че, к северу ближе, поэтому. За окном красота какая. В Москве такого не увидишь никогда. Как в Свердловскую область заехал, прям похолодало, смотрю, вот там на телефоне показывает, минус 16, пишет на ощущение как минус 27. И даже вот я ехал, у меня, получается, печка на первом режиме была.
в Тюмень нормально, а вот дальше еду, уже похолоднее становится, я уже на второй режим включил. Еду, стемнело уже. За грязное стекло не обессудьте. Не замерзайка замерзла. Мороз крепчает, уже минус 19. Когда я ездил с Перми в Екатеринбург грузиться, вот, там между Пермью и Екатеринбургом, где-то не помню где, баня хорошая. Сейчас, думаю, если найду, погреюсь, посижу. Вон ремонтируются мужики. Херовенько в такой мороз ремонтируется. Ходил в магазин, чаек взял. Сейчас в баню пойду, чтобы попить. Припарковался он на обочине. Друзья, а я уже до Екатеринбурга добрался. Хреначу по центру. Что-то по объездной смотрю, там на 25 что ли, на 30 километров дольше, плюс там пробка. Короче, показывает быстрее через центр. Я думаю, ты похрен, поеду через центр. Там коллега говорит, камера где-то висит на грузовые машины. Я думаю, пятихатка придет штраф. Первые 2 недели оплатить 250. Я на солярку больше потрачу, если я буду объезжать. Плюс там дольше, плюс пробки стоять. Стекло так я и не помыл. Так, там не особо грязно, что-то на видео какой-то прям сильно грязно. Так, нормально все видно. Трасса везде сухая, хорошо. Блин, как же тут замерзло, не замерзайка. Не пойми, что, блин, делают. Минус 30 на бутылке написано. 19 градусов, все, замерзло. Тут, по-моему, 350 километров мне осталось до Перми. Вот, достопримечательность Екатеринбурга. Екатеринбург-арена. Красивый так-то. Остановился он, кафе, баня. Но не в ту баню, которую я хотел. Ну, попалась какая-то, вот ей тормознул. Так здесь оформлено все, здесь машины старые. Там вон Волга, тоже Чайка или Победа. Вот мой раритет грязный. Так, пойду схожу. Сначала в столовую, потом в баньку, потом скажу, что как здесь. На улице дубак, аж руки мерзнут. О, попарился вообще нормально. Банька здесь просто огонь. Две сотни стоит, сотню веник. Ну, по сути, нормально, недорого, как везде. Вот. Ну и столовую нормально здесь. Шашлычка поел. Ну, шашлык так, не прям, не знаю какой. Ну и неплохой, такой, короче, средний. Ну, банька вообще огонь. Святая Русь, это что называется, стоянка. Ох, сейчас напарился, сил нету, а еще ехать 250 километров. Так, ладно, что, продолжаем поездку. Ну вот я и в Перми. Время местное 4:30. А что, считаю, в бане и в кафе там 1,5 часа потерял.
Вот. Подъезжаю уже к загрузке. Город не покажу, потому что у меня здесь погрузка на окраине. Км позади, 1500 впереди, где-то 1500 отсюда до Москвы примерно. Друзья, добро пожаловать в новый день. Меня уже загрузили. Вот солнце светит. Загрузили меня, в общем, в 8:30 еще разбудили, говорят, вставай на ворота. Все, я загрузился, получается, по-быстрому, там за полчаса. Вот, спать лег, сейчас вот время 1:30, я только уезжаю, пока проснулся, пока чай выпил. Где-то, наверное, 3,5 тонны у меня вес, может 4, а вот, и я 11 палет, все. Я вот смотрел, думал, догруз взять хотя бы еще там тонну. Но нет, ничего, сегодня суббота, поэтому в будни, может, нашел что-нибудь. Так, что, двигаемся. Приложение глянул, вон, на этой заправке у меня карта прокатывает. Топливная. Смотрите, какие тут цены. 58, 53 это надо. Фу, охренеть. Сейчас литров 100 залью. Хотя бы до Казани, там может подешевле будет уже. Река Кама замерзшая. О, рыбаки сидят. Так-то здорово, река. Мороз и солнце, день чудесный. Погода, красота. Пермь проехал уже, двигаюсь в сторону Ижевска. Пермский край проехал, заехал в Удмуртию. До Ижевска километров 90 где-то. Погода все так же прекрасная, где-то 20-ник держится. Зато какая красота за окном. Сейчас думаю, уж, наверное, Ижевск проеду, буду останавливаться на обед. Ижевск объехал. Тут, чтобы сейчас на М7 выскочить, 1,5 километра осталось. Такая пробка просто лютая. Навигатор показывает 1,5 километра, 40 минут стоять. Ну, ехать точнее. Это охренеть. Там вроде показывает дорожные работы. 40 минут, 1,5 километра. Я еще и голодный. Время уже без 25 московское. Тут плюс час. Наконец-то кафешка. Только, правда, что-то машин здесь особо нет. Много. Но мне выбирать не приходится, я уже голодный. Дальше не знаю, там скоро будет, не скоро. Поэтому сюда заеду.
Что-то газон жрать до хера стал. В Перми я заливался. 100 литров залил. Ну, там литров 5 в автономку пусть. 95 литров. 400 километров проехал, уже лампочка опять горит. И уже вот километров 20 назад загорелся. Что-то не пойму, не знаю, на диагностику что ли надо загнать. Сейчас как раз заправка здесь будет. Вон на улице ветрище, с ног сносит. Да и по трассе едешь. На обочину тащит чуть-чуть. Да и продувать даже через двери прям по ногам. Ветерок такой. Что-то начинаются какие-то неблагоприятные погодные условия. Я уже вон заднюю противотуманку включил, аварийки. Сейчас-то еще нормально. А вот прям пару раз такой был, что я прям почти останавливался. Просто вот едешь и перед тобой вообще ничего не видно. Ну вот так вот бывает, вроде нормально. Ветер как дунет походу, снег как понесет. И ничего не видно. Сейчас, может, поймаю такой момент на камеру. Вон а чё, как вьюжит. Смотрю, вон все стоянки, все кармашки забиты, походу. Люди скажут, лучше переждать до завтра. В это время без 20:10 мне спать неохота. Сейчас что, я встану. А на завтра мне еще 1000 километров останется. Потом буду ехать до утра почти. До Казани 140. Сейчас уже доеду. У природы нет плохой погоды. Как-нибудь еще стольник протянуть, да и все, спать лягу. Как раз время к 12 будет. Там уже и спать охота будет. Все, это уже начался капздец с матом. Вообще не видно ничего. Но, блин, сейчас на обочину, я думаю, станешь, могут снести. Вот это жесть. Вон, по навигатору смотрю, впереди уже авария. Тот, походу, уже доехался. Да ну нахрен, что такое, бро? Эх, капа не то сзади, ни херанул бы. Тут, походу, какая-то просто открытая местность, поэтому так вьюжит. А я даже и не вижу, открытая местность здесь или что, или леса. Ну, в открытой, скорее всего, если в лесу так не дуло бы ни хера. Открытая местность, наверное, просто я здесь даже не вижу, что там. Это едет, как он видит, не знаю. Едет он нормально, так похуй. А, вроде уже более-менее видно становится. Можно ехать. А вот как раз встали в пробку там перед аварией. Сейчас нормально ехали. В колонну встали как и все, потихоньку едем. Каждый по габаритам и нормально.
потихоньку идти. В общем, встали вообще мертво. Навигатор показывает 5 километров пробка на час 10. Уже прям минут 10, наверное, стоим без движения. Походу, там реально авария какая-то серьезная. Ветер такой, что машину шатает аж. Потихоньку двигаемся. Какие-то уже мигалки видны. Огонь, конечно, ай-яй-яй. Фура что сошла, ничего не пойму. Ну да, чуть столкнулись. А, одна вообще вон. Короче, чуть-чуть разбила фуру. Вроде все. Что, из-за этого стояли так долго? А, вот еще легковушка тоже с фурой. И вон еще этот Тестерна. В общем, много машин тут зараз хреначилось. Вот еще Портер. А, Газелька тоже разбитая. Короче, несколько машин зараз здесь. Вроде все прорвались. Едем потихоньку до стоянки. Ну, вроде чуть-чуть подутихло. Ехать можно. Все обочины, все везде забито фурами. Заправки. Ну, в такую погоду какой дурак будет ехать, конечно. Все отдыхать легли. Сейчас надеюсь на стоянку, когда на это место хоть будет. Надо еще найти. Ну, в принципе, Казань я подъезжаю. На объездной, может, будет что-нибудь. Заехал на стоянку, он здесь на Казанской объездной. Мест нет. Оно и понятно. Сейчас, походу, ни на одной стоянке места не найдешь. Ну, сейчас посмотрим, дальше поеду. Там, может, что дальше будет. В принципе, метель успокоилась, можно ехать. Но время уже 12, поэтому сейчас так и так буду искать стоянку. Ребят, ну все, добрался я до стоянки, он сходил уже в кафешку, пообедал. В смысле, пообедал. Поужинал. Время 2:30, планировал сегодня часов 12 спать лечь. Но не получилось. То стоянки нет, то еще что. Вот. Поэтому имею полное право завтра до 10 поспать. В Чувашии я уже, не помню, говорил, не говорил. Где-то 700, по-моему, до Москвы осталось. Все, пошел спать. Что-то прям спать охота вырубает. Все, проснулся, сходил, он умылся. Яишенку с колбасой поел. Вот, после вчерашней метели как осталось. Погода прекрасная на улице сегодня. Солнышко. Обошел, обсмотрел машину. Ничего, вроде все нормально. Ничего не отлетает. Грязная. Сейчас уже до дома. Скоро дома поеду на новые. Там уже отмою нормально. Стали в хорошую пробку на Чебоксарской объездной. Вот он, плюс ездить ночью. Ночью такого бы не было по-любому. Ну, бывает очень редко. А днем все равно машин много, все везде вон стоит. Там ДТП показывает навигатор. 9 километров, ехать час 13.
Потом еще перед Нижним там ремонты. То там вроде навигатор как-то ведет там по колхозным дорогам. Буду, наверное, объезжать. А то я только до Нижнего буду ехать до вечера. Если все эти пробки собирать. Подъехал он на стоянку. Не замерзай, купить и зеркала помыть. И зеркала, стекла. Стекла, зеркала помыл, не замерзайку залил, можно дальше в путь. Солнце что-то прям слишком ярко светит. Мешает даже. Ну, в принципе, время 2:30, сейчас еще часочек. И солнце сядет. Да, вспоминаю, как летом, целый день вот это солнце, там чуть ли не до 9 часов. На улице, кстати, морозу немного, что-то где-то 12 градусов. А пока вот сейчас стекла мыл, руки окоченели. Ветер, потому что на улице холодный. Перед Нижним пробки страшные. Я когда еще месяц назад в Казань ездил, там уже были ремонты, пробки были. Вот, и поэтому сейчас навигатор меня по козьим тропам ведет. Ну, поеду, а куда деваться? Там я простою не знаю сколько. Вот здесь с Воротунца налево. И там Спасская, потом Княгинино. В общем, там ни разу не ездил, но посмотрю сейчас. А то если по семерке ехать, я буду не знаю сколько там стоять. В навигаторе по бордовым обозначены они. Мягко сказать, дорожка не очень началась. И вот природу сравнить, что у нас, а что на Урале и в Сибири. Там намного красивее. Сосны стоят здоровые, заснеженные. Красота, как на картинках. Да и снега в Тюмени намного больше, чем у нас. Но зато у нас более благоприятные условия. Не так холодно. Дорожка с переменным успехом, так сказать. То нормально, то такая убитая, что ехать невозможно. Вот сейчас нормальная. А когда убитые 40, когда и меньше еду. Ну это походу трасса такая здесь, вот местные, наверное, ездят. А сейчас машин много, потому что все объезжают семерку, там она стоит конкретно. Все, солнце село, сейчас темно будет. До темноты, может быть, на семерку уже выберусь. Хотя вряд ли. Тут просто и так дорога херовенькая. А если еще и по темноте на ней ехать, то это вдвойне херовей. Спуск крутой, не посыпанный нифига. Потихоньку вон спустились. То вроде бы ситуация чуть-чуть нормализовалась. Вот сейчас перед Княгинино где-то километров за 10 вот такая дорога хорошая началась. И сейчас пока что хорошая. Как раз я Княгинино объезжаю. Не знаю, как дальше будет. Пока нормально. Попалась вон кафешечка такая, не очень приметная. Народу здесь не так много. Я обычно кафе выбираю. Если народу, машин много, значит вкусно кормят. И просто выбирать мне не приходится. Если мне до
до М7 тянуть, то это долго. В общем, пойду посмотрю здесь, что как. Кафе, блюдо из русской печи. Посмотрим, что там. Чаек бомба. Брусника, лимон, мед. Что-то еще. Ну все, выскочил наконец-то на 7. Километров, наверное, 50, мне еще до 60 до Нижнего. Может, чуть меньше. Проезжаю Нижний по объездной. Осталось совсем ничего. 400 километров, 410. Да, погодка опять снежная. Еще вчерашний снег мы толком не разгребли. Сейчас вот так вот еду нормально на обочине. И бах, резко мост. Получается, впереди машина ехала, такой отбойник. Ну, мост, отбойник. И прям сугроб вот здесь чуть не задел сугроб, чуть не улетел. Ну, таскать чуть не начало, в смысле. Я говорю, зима дает жару перед Новым годом. Вчера метель была, сегодня опять. Как я и говорил, что-то жрать много стал. 200 литров вчера залил. Пробег был 70 тысяч 52 километра. Сейчас он 956. Залил я 200 литров, короче. 200 литров мне хватило на 900 километров. Я не знаю, может это еще из-за погодных условий. Так вчера ветрище нормально был. Сильный. Может из-за этого. Посмотрю. Сейчас, когда поеду в Пензу. Засеку тоже. Посмотрю. А вот и последствия того, что на трассе сугробы зацепил. Чуть-чуть замялось. Но это фигня ее. Потянуть назад и все. И это ушла полностью. Но это тоже. У меня на другом газоне также уходил. Я вот тросом цеплял и дергал. Я думал, колпак отлетит. А нет. Чуть-чуть эту подмяло. Отбойник. Что-то он стоят прям на дороге. Что-то мерили, что ли, не пойму. Что он складывает. Что делать, не пойму. Короче, хрен ее знает, что они там делали, что-то мерили. Я уже в Подмосковье, на Кинск проехал. Еще часочек. Спать хочу, не могу. Вон что творится. Охренеть. Какой нарост на машине. Вот это жесть. Сейчас буду пробовать ворота открывать. Так, ну все, добрался я до выгрузки. Время 4 утра, спать охота капец. Спальник я поставил уже полчаса назад прогреваться. Сейчас там уже тепло. Сейчас полезу спать. В Москве хрен найдешь, где припарковаться. Сейчас он кое-как встал здесь. Здесь, вот где выгружаюсь, здание здоровое, магазины, там всякие фирмы. И вот я не пойму, где я здесь вот выгружаюсь сразу, с лицевой стороны, или мне надо заезжать. Поэтому я вот здесь встал. Короче, и завтра позвоню и уже все узнаю. Скажу там, что как. В 10 выгрузка у меня. До 9:30 посплю, значит, нормально. Кто видео до конца досмотрел, всем спасибо за просмотр. Выложу я его уже в следующем году. После Нового года. Поэтому, друзья, всех с Новым годом. Желаю вам в Новом году побольше жирных заказов, поменьше штрафов, поменьше поломок.
Так, ну все, до новых встреч. Всем пока-пока.